Так, отклеиваем этикеточку. Отклеили. Теперь иголочкой нужно поддеть и вынуть резиновую пробочку. Так, сейчас снимем шприц, чтобы не мешало. Сбоку чуть-чуть поддеваем, все, вынули. Так, теперь видим, да? Вот когда мы поднимаем, эта штучка ходит. То есть, соответственно, при поднятии смазка проникает ниже. Вот. Ну, для смазки в любом случае, ну, можно выдавить немножко. Вот. Сначала, потом необходимо включить инкубатор. И в центр попасть, не на лопастя, а в центр пальцем попасть и приподнять. Этот вентилятор работает вполне нормально, он не замечен был в гудении, то здесь вполне достаточно силиконовой смазки, жидкой. Вот. Если бы он гудел или смазывался до этого, то, соответственно, необходимо было бы его еще смазать густой смазкой. Вот. Так как здесь этой необходимости нет, просто отключаем инкубатор. Ну, можно подождать, пока остынет, ну, обычно он не сильно горячий. И закрываем крышечкой, этой пробочкой обратно эту отверстие. Ну, при необходимости протираем, если что-то. И все, вентилятор смазан.